Эх, Готэм. Ах, этот Готэм. Быть Бэтменом, конечно, непросто. Но даже не из-за того, что мне приходится постоянно ловить преступников, а потому что некоторые из них оказываются крайне очаровательными женщинами. Нужно признать, что эти чертовки по-настоящему сводили меня с ума. И вновь над городом повисла угроза. Не сдержала их тюрьма. Селина, о боги, чертовски хороша, изящна и грациозна. Моя любовь и страсть. Гордая, сильная и независимая женщина. Зачем ждать от мужчины шубу и бриллианты, если все это можно украсть? До сих пор не знаю как, но эта воровка смогла похитить и мое сердце. Мы даже не один раз пытались пожениться, но знаете, как это бывает. То у меня работа, то у нее заказы. Потом все эти ссоры и скандалы. Все не то и все не так. Вот и докатились мы до нуля. Пожалуй, все-таки не судьба. Айви, вот от этой особы меня действительно плющит. Вся в цветах, в зеленом наряде, рыжеволосая, горячая, обжигающая. Нет. Как же это слово? А, токсичная, да. Ее поцелуй, награда и приговор. Я эту награду заслужил, а вот приговора удалось избежать. Единственный, кто выжил после ее поцелуя. Жертвы умирали то ли из-за ее яда, то ли из-за того, что целуется бездарно. В результате оказалось, что она та еще феминистка. Мужененавистница, сказал бы даже. Нетрадиционная леди. Короче, понимаете, почему не сошлись, но все равно ей удалось закружить мне голову. Харли. Эта мадам, конечно, уникальная, потрясающая, умная, красивая, превосходная. Лучший психиатр Аркхэма. Хотя это только лишь на дипломах и других документах. Как она получила диплом психиатра и доступ к Аркхэму, даже думать не хочу. Однако ответ очевиден. Заработала. Но это совсем другая история. А вот насчет психушки, то ей там самое место. В последнее время она как-то не в себе. Побледнела, стала непонятно краситься и ходить, как Арлекин. Да и теперь она сама приспешница клоуна. Порой я думаю, и что она нашла в этом шуте? Пожалуй, единственное, что может сделать из этих женщин лучших подруг – ненависть к одному мужчине. Да? Да. Да. Давайте хотя бы без мата. Мы честнее, чем ты, мы с тобой.